И сегодня мы идем в ресторан «Костер». Это заведение открылось в самом центре города Ставрополя на пересечении улиц Михаила Морозова и Артема. Костер поделен на две зоны. Первая – ресторан, а вторая – кофейня. В меню представлен довольно большой выбор блюд. Но я решил попробовать фирменный бургер «Костер». А вы знали, что сеть ресторанов «Костер» насчитывает более 200 заведений по всей России и ближнему зарубежью? Ну а теперь вернемся к бургеру. Выглядит он аппетитно, подача красивая, и в комплекте с ним идет картофель фри и кетчуп. В наборе, конечно же, идут перчатки, чтобы ваши руки оставались чистыми. И, конечно же, самый вкусный первый укус. Ням-ням-ням. Сочная говяжья котлета, хрустящий салат, вкусные маринованные огурчики. И это все на подогретой на гриле булочке. Очень вкуснятина картошка фри. Я люблю картошку фри. А также в ресторане «Костер» есть большой выбор вкусных десертов и горячих напитков. В ресторане «Костер» было очень вкусно и уютно. Я однозначно рекомендую вам посещать это заведение. Ну а с вами был Открытый. Всем пока!